Применение гомеопатических препаратов в острых состояниях кашель. Я хотел бы вас всех предупредить. Возможно, что существует состояние опасные для жизни, которые сопровождаются кашлем. Может быть какой-то очень серьезный астматический приступ, который сопровождается кашлем. И в этом случае кашель лечить не надо, надо лечить астму. Возможно, есть какая-то проблема чисто психического плана, когда человек в состоянии тревоги начинает кашлять безудержно. И тогда кашель, в принципе, лечить не надо, нужно лечить тревогу. Поэтому я посчитал правильным в самом начале предупредить, что использование гомеопатических препаратов в острых состояниях допустимо только если вы уверены в том, что симптомы не относятся к более серьезным и потенциально опасным для жизни проблемам. Гомеопатия абсолютно отдельная дисциплина, которая никоим образом не смешивается с тем, что мы подразумеваем под словами официальная медицина. Кроме там общей цели, если у официальной медицины там цель лечить, то у гомеопатии вернуть утраченное здоровье. Следующим этапом мы с вами перейдем к так называемым критериям и характеристикам. И более подробно обсудим несколько положений. Во-первых, начнем с того, что я в основном материал буду давать на английском языке. То есть я буду вам объяснять по-русски, но я все время буду вводить английскую терминологию, английские слова. Все это преследует одну и ту же цель, что если вы решили когда-нибудь стать гомеопатами, профессиональными гомеопатами, без английского вам никуда. Поэтому начнем мы с разновидности кашля, который называется types of cough. Cough на английском языке это кашель. Кашля есть много разновидностей. Как мы, в принципе, дифференцируем? Вот я вам сказал, первая дифференциация простой, коклюшный, крупозный. Теперь, это грубо. Надо же выбрать для каждого из них какой-то препарат. Здесь тоже есть дифференциация. Как вы слышите этот кашель, да, как ребенок там, или взрослый кашляет, как это происходит, что вы наблюдаете и так далее. Сопутствующие заболевания. Associated illness, то есть имеется в виду, на фоне чего происходит кашель, да, может быть начался грипп, потому что если кашель возник как там, постгриппозный, продолжение гриппа, это совершенно отдельная песня. Активность, в результате чего возникает кашель, то есть чем в данный конкретный момент занимается человек, да, или что ухудшает или облегчает его состояние в смысле активности. Эмоции, та же самая история. Есть люди, которые начинают кашлять под влиянием тех или иных эмоций. Пища. Очень важный раздел, мы тоже разберем его. Позиция, position, имеется в виду, в каком именно состоянии организм, вернее тело находится. Сидит, лежит. Есть люди, которые начинают кашлять, когда кладут голову на подушку. Есть люди, которые начинают кашлять, когда ходят, когда начинают ходить. Есть люди, которые начинают кашлять, когда сгибаются. Есть люди, которые начинают кашлять, когда разговаривают и так далее. Время, это модальности, погода, температура. Есть прямая зависимость от влияния погодной или температуры на кашель. И, соответственно, другие связанные рубрики, о которых мы тоже поговорим. Разные виды кашля. Вы будете встречаться... Я специально выписал, вы видите это перед собой на экране. И обратите внимание, что я выделил красным цветом то, что я, в частности, встречаю чаще всего. Астматический кашель. Есть люди, у которых есть банальная астма, да? Или есть люди, которые предрасположены к астме и имеют астматический кашель. На всякий случай я вам сразу... чтобы было понятно, о чем идет разговор, я вам перескочу сюда. Астматический кашель – это постоянное или повторяющееся свистящее затрудненное дыхание, ощущение сдавливания грудной клетки обязательно должно присутствовать, плюс приступы удушья. Это что касается астматического кашля. Здесь часто встречается лающий кашель. Вы сразу можете обратить внимание на то, что лающий кашель отношение имеет к крупозному, в общем-то, кашлю. Да?
Есть choking, задыхающий, cracking, квакающий, crow, крупозный как таковой, deep, глубокий, difficult, затрудненный, distressing, тревожный, dry, сухой, изнуряющий кашель. Дальше хриплый, хриплый кашель, очень важный момент. И loose, свободный, влажный, или другими словами у нас обычно называют его продуктивным, loose. Есть металлический кашель. Ну, в принципе, с металлическим кашлем имеется в виду, тут два момента, да, или он звук как металл, или есть привкус еще, люди, которые жалуются на привкус металла во рту. Ну, к примеру, купрум, да, купрум металликум, это очень известный судорожный препарат, который часто там применяется в случае крупозного кашля. Вот, и в частности, больной жалуется на металлический привкус, и вы слышите звук металла такой скрежещий, как металл, металлический кашель. Есть еще и проксизмальный, то есть приступообразный, очень важный кашель. Кашель бывает периодический, кашель бывает постоянный. То, что для меня важно было, я отметил, да. Там racking, rasping, rattling, ringing, это все мучительный, дребезжащий, грохочущий, звенящий, грубый, скоблящий и так далее. Я специально перевел для того, чтобы вы... я потом, в принципе, поставлю этот материал на сайте, для того, чтобы вы пользовались. И для примера я вам хотел показать, как это в принципе происходит. Да, вот для примера я взял астматический кашель, который характеризуется, там он может быть и постоянно повторяющийся, свистящее, затрудненное дыхание, ощущение сдавления грудной клетки, приступы удушья. И там еще есть один момент. Астматический кашель, как правило, ухудшение происходит, когда человек ложится, и улучшение, когда он садится. Да? Для примера я вам взял там рубрику в репертуаре, как вы ее ищете, Cough, Asthmatic. На сегодняшний момент есть 143 препарата, которые подходят под эту рубрику. Теперь из 143 препаратов выбрать один тот, который будет нам, соответственно, решать проблему острых состояний. Для этого выделено здесь всего 5 препаратов основных для астматического кашля, то есть наиболее часто встречающихся. Да? Арсеникум, ну арсеникум сам Бог велел, да, арсеникум препарат для астматиков в принципе. Антимониум тартарикум, купрум и пека нуксвомика. Теперь, обратите внимание, арсеникум, антимониум, купрум и пека нуксвомика. Астматический кашель в принципе относится, если я уже помните, там первое разделение простой, коклюшный, крупозный, он относится к коклюшному, не к крупозному, а к коклюшному. Ну, вы понимаете, что астма это поражение более глубокое, да, нежели там поражение в районе голосовых связок. Да. Астма это все-таки туда глубоко, к бронхам, к легким. Да. Поэтому арсеникум, антимониум, купрум, пюгану, нуксомика, в принципе, они коклюшные препараты. Есть еще дополнительные, но также часто встречающиеся препараты: аконит, аммониум карбоникум, белладонна, карбовегетабилис, гепросульфур, калий карбоникум, лахазис, фосфорус, пульсатила, силика, спонгия, стромониум и так далее. То есть я сейчас не буду разбирать, я просто вам даю пример, как вы ищете это в Материамеде. То же самое относительно баркинг, кашель, лающий. Рубрика в репертуаре баркинг, 82 препарата. И, соответственно, основные препараты гепар, аконит, белладонна, дрозера, спонгия и стромониум. Обратите внимание, что мы встречаем тут же и тут, и там, да. Мы встречаем и аконит, мы встречаем спонгию, да. Хотя баркин относится к крупозному типу кашля, то же самые препараты. То есть есть препараты, которые применяются и для того типа, и для этого типа. Просто вы должны различать. Есть глубокий кашель, да, deep sounding, 19 препаратов. Основные препараты дрозера, станум, вератрум. Какие-то из них мы с вами изучали, какие-то из них мы с вами не изучали. Но сейчас более подробно будем изучать, когда я после теории перейду к материи медики. Температура и все, что оказывает температура на кашель. Да? Есть ухудшение, улучшение состояния кашля, при том, когда человек выходит на воздух открытый, холодный. Есть ухудшение, улучшение осенью, на холоде, во влажном помещении. Да, вот ухудшение во влажном помещении, там, дулькамара, натриум сульфурикум и так далее. Есть ухудшение там, или улучшение в тумане.
Есть ухудшение или улучшение при нагревании, там, скажем, ну, под солнцем, ледяной воздух, внутри помещения, на морском берегу, снег, весной, на солнце. В тот момент, когда он раскрывается от тепла, после того, как промокает, зимой и так далее. Позиции то же самое. Есть люди, которые начинают кашлять в постели. Ну, смотрите, для чего, в принципе, я выписал эти в нужные слова. Элементарно. Вы открываете рубрику cough, да, и вводите слово fog, туман. И получаете препараты, которые отвечают, я могу сейчас это сделать с вами, которые отвечают рубрике там кашель, ухудшение в туман. Или улучшение в туман. Есть рубрика, называется Cough Weather Foggy. Там foggy, туманная погода. 4 препарата. Botulinum, Sepia, Spongia. То же самое, там вводите слово sun. Ну, правда, здесь есть разное. Есть утреннее солнце, ухудшение, есть заходящее солнце, ухудшение, улучшение, есть вообще ухудшение от солнца. Вот, например, от солнечного тепла, кашель, ухудшение у антимонима крудума и у коки, у мигали. Улучшение от солнечного тепла у йода. Вот что бы я никогда в жизни не подумал, потому что йод сам по себе является очень горячим препаратом и, в принципе, плохо переносящим солнечное тепло. Странный симптом, на который написано, что у него улучшение кашля от солнечного тепла. Ну вот, пожалуйста, век живи, век учись. То же самое, там, кашель, room inside, вводите в репертуаре room inside, и, соответственно, получаете все те рубрики. Если к вам приходит, соответственно, человек и говорит, что при том, как он заходит в комнату, у него начинается ухудшение. Но дело в том, что на room inside есть 81 препарат. 81 препарат — это слишком много для того, чтобы использовать это для поиска острого чего-то. Дальше, позиция. Ну, я сказал, в кровати то же самое. Вводите слово кровать и получаете там набор препаратов. Дальше, пища. Опять же, есть разные типы пищи. Я за практику свою не часто сталкивался. Я сталкивался только с тем, с чем я подчеркнул красным цветом. Есть иногда явное ухудшение от кислой пищи, кашель, от холодного питья, от питья как такового, от еды как таковой, от мороженого, ну, разумеется, сам Бог велел, да, от жидкостей, от теплых жидкостей и от теплой пищи. Там, и то же самое от холодной жидкости и холодной пищи. Эмоции, ну, та же самая песня. Там злость, нервозность, истеричность, горе, там слезы там, и так далее. Все это там, или какие-то неожиданные сюрпризы, все это является некими триггерами, то есть возбуждающими моментами, или наоборот, седатирующими моментами. Другими словами, в главе кашель в репертуаре вы вводите, там, вот если мы говорили об эмоциях, одно из этих слов, да, consolation, утешение. То есть кашель прекращается, когда ребенку начинает утихать. Ребенок кашляет, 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 мама его прижимает к груди, там, гладит по головке, говорит, милая, там, любимая, там, доченька, и вот кашель прошел. Пожалуйста, и сразу у вас первым выйдет наверняка пульсатива. Ну, как-то так. Все достаточно просто. Внешние, соответственно, раздражители, с которыми я сталкивался, вернее, зачастую сталкиваюсь на практике, это душные помещения, что здесь под рубрикой карбон, да. Музыка, то же самое, есть несколько препаратов с ухудшением или улучшением от музыки. Есть препарат, когда закутывается шарфом или касается горла, человек начинает кашлять. Трогает уши или трогает горло, человек начинает кашлять. То есть это внешние раздражители. Есть еще момент, который нужно дифференцировать. Это там ощущения, которые раздражают. То же самое, посмотрите, я выделил красное, там, жжение, ощущение, что кто-то ползает внутри горла. Там ощущение крошки. Ну, вы слышали наверняка, да, вот кашляет, у меня такое ощущение, что у меня крошка. Там, или сухой кашель, ощущение щекотки или раздражения.
посторонний предмет, чего-то постороннего. Ну, как правило, ощущение постороннего предмета указано на то, что есть какой-то процесс язвенный, возникают, видимо, язвочки какие-то. Там раздражение, зуд, ощущение занозы. Опять же, я красным отметил то, что обычно, на что обычно обращаю внимание. Это не значит, что вы не должны, если хотите, все запоминать. Ну, не всегда это нужно, не всегда это важно. Вот. Плюс-минус в этом вся теория. И опять, вернувшись обратно, я хотел бы уточнить там два момента. Первое, что вы должны отличать, это модальности, очень важно, и локализацию. То есть для того, чтобы найти острый препарат, вот в данном случае на острое состояние, вам кроме этих двух моментов в принципе ничего и не нужно. О чем мы с вами сейчас более подробно поговорим в разделе «Материя медика». Несложный или не осложненный чем-то кашель, простой кашель. Есть несколько препаратов, наиболее часто встречающих. Вот они у вас на экране, перед вами Bryonia causticum, Coccus cacti, Kali carbonicum, Pulsatilla, Phosphorus, Rumex, Spongia. Фактически все из них, кроме Coccus cacti и Rumex, по-моему, мы тоже изучали. Пожалуй, кроме Coccus cacti, мы с вами знаем. Поэтому пройдемся лишь по тем симптомам, которые имеют отношение именно к самой патологии кашля. Так как я предполагаю, что вы знаете там общие модальности, да, такие у брионий, как отвращение от движения, там нежелание двигаться, там жажда и так далее. Поэтому вся та выборка, которую я в дальнейшем сделал, она имеет больше отношения именно к кашлю. И, соответственно, разобрал быстренько все перечисленные препараты, начиная с Bryonia alba. Итак, Bryonia alba. Я буду, наверное, кто читает по-английски, замечательно, кто нет, я сразу переведу. Ну, во-первых, очень болезненный кашель, который ощущается, да, felt ощущается, да, в голове и в груди. Когда человек кашляет, вот вы его спрашиваете, а что еще? Ой, говорит, я, говорит, кашляю, у меня так голова болит. О, вроде бы только-только простыл, вроде бы там воспаление там верхних дыхательных путей, вроде бы так ничего особенного. Вот я, говорит, кашляю, голова болит, каждый кашлевый толчок отдается в моей голове. Это похоже на брионию. То есть имейте в виду, что это симптом брионии. Теперь, учитывая, что у брионии модальность основная это ухудшение движения, то каждый раз, когда он кашляет, он пытается сдержать, да, движение грудной клетки или головы, что выражается тем, что он держится за грудь или за голову, когда кашляет. Или он может сказать вам, человек может сказать вам, что ему легче, когда он повязывает тугой повязкой голову, предположим. Кашель сухой, видите, написано dry cough. Кашель сухой при каждом движении и при каждом вздохе. Сухой кашель при глубоком вздохе, при движении или при вздохе. Он боится дышать, то есть возникает, в принципе, ну, давайте так, травма, да? Человек травмирован, человек при глубоком вздохе начинает кашлять. Один раз, второй раз, третий, 10, на 20 раз он боится дышать. Это вполне естественная реакция организма, которого травмируют. Ухудшение при приеме пищи, eating, да, и swallowing, при приеме пищи и глотании. Ухудшение, overeating, от перегрева. Бриония известна тем, ну, одна из модальностей ухудшения от тепла, то есть в жару бриония чувствует себя хуже. Плохо, когда лежит головой на низкой подушке. Ну, соответственно, если у него высокая подушка, он старается подложить
высокую подушку. Но особо четко выражен симптом на самом деле у Arsenicum album, а не у Брионии. Хотя Бриония тоже любит высокую подушку. На низкой подушке возникает ухудшение. При подъеме, то же самое, ухудшение при подъеме имеется в виду, когда человек встает, любое движение. Когда он поднимает руки, тем самым, в принципе, двигается грудная клетка. Он не может поднять руки, не двигаясь грудной клетки. Тогда, когда сгибает голову в обратную сторону, назад. Это все ухудшение. Улучшение на открытом воздухе. А коклюш на латыни пертусис и пневмонии. Брионий часто употребляется. Калькарея фосфорика, брионий и фосфорус – это три препарата таких, скажем так, основных при пневмонии. Их достаточно просто дифференцировать между собой. А бриония, в частности, при развитой стадии пневмонии, когда уже нужно колоть антибиотики, и человек чуть ли не при смерти. То есть бриония – это серьезный препарат для пневмонии. Каустикум. Каустикум мы с вами тоже изучали как таковой. Материя медиков все хорошо знаем. Кто-то помнит, да, каустикум? Кто помнит каустикум, материя медика? Если брать физические симптомы, то явное ухудшение от влажной погоды, да, если то, что нас касается как кашля. Теперь, по поводу самого кашля. Irritated, раздраженный, да, щекочущий кашель. Имеется в виду не щекочущий кашель, а когда человек вам будет говорить, кашель возникает типа от щекотки. Со скудной, трудно отделяемой мокротой. У каустикума может быть кашель в любой час, то есть нету здесь частности модальности временной. Однако кашель очень любопытно, который исчезает днем и проявляется ночью. Теперь есть два факта, которые указывают на каустикум как на крупозный, будем говорить так, препарат. Небольшое количество мокроты. Вы помните, что при крупе небольшое количество мокроты, а при коклюше большое количество мокроты. Это первое. Второе. При крупе ночью ухудшение. Круп, в принципе, называется ночным хищником, да? Поэтому крупозный кашель – это ночной кашель. Вы видите, что написано в патогенезе каустикума. Один из любопытных симптомов, который должен дать вам намек на то, что возможно пригодится каустикум, когда у человека днем исчезает кашель и возвращается по ночам. Называется это круп, называется это ложный круп. Да какая разница, как это называется? Мы с вами не название лечим, мы с вами, соответственно, изменяем некие состояния. Хуже от влажности и от холодного воздуха. Известная модальность каустикума, известная модальность натриум сульфурикум, известная модальность туи. Как, впрочем, три этих препарата имеют большое количество разрастаний на кожных покровах. В особенности туя, да, бородавки, папилломы, но, тем не менее, как каустикум, так и натриум сульфурикум, большое количество бородавок. Каустикум, в частности, на пальцах, рук, ног и на лице. Вот, но это не значит, что вы должны давать или не давать, там, рекомендовать или не рекомендовать каустикум в остром состоянии для людей, у которых обязательно должны быть бородавки. Нет, ну, боже упаси. Мы же говорим об острых состояниях. Я просто вам напоминаю еще какие-то моменты из основной материи медики, в данном случае препарата. Ухудшение от купания. И очень любопытный симптом ухудшения от того, когда он согревается ночью в постели. Ухудшение в общем и целом от лежачего положения, ухудшение от изгиба, когда он сгибает голову вперед. Вы помните у Бриони, когда сгибает голову назад, а здесь, когда сгибает голову вперед. Вот вам, пожалуйста, два момента, которые дифференцируют кашель Бриони от кашля каустикум. Лучше от холодных напитков, как ни странно, и от дождя. Хуже от сырости, лучше от дождя. Тут попробуй, как хотите, так и дифференцируйте.
часто ассоциируется с хрипотой, то есть кашель или потеря голоса и хрипота. Чувствует болезненность, да, болезненность груди и, соответственно, чувствует слизь в груди и пытается кашлять глубоко, то есть очень похоже на брионию в данном случае, чтобы выделить слизь, то есть чтобы ее вытащить наружу. Есть очень любопытный симптом, особенности у детей и у женщин. Недержание мочи при кашле. То есть, когда несколько раз я давал каустикум вообще только по одному единственному симптому, когда говорила, ну, пару раз были женщины, которые говорили, что чуть подтекает моча при кашле. Есть еще 2-3 препарата, в частности сепия, в частности там кораллум рубрум, что имеет те же самые симптомы с подтекающей мочой, но основной из них каустикум, когда ребенок кашляет, там девочки, особенно почему-то женщины в основном страдают этой проблемой, у них подтекает моча при кашле. Боли в бедрах при кашле, в особенности левого бедра при кашле. Потом выделения вязкие, жирные, похожи на мыльный раствор, очень тяжело отделяемые. И, как правило, мокроту сглатывают. Ну, не в состоянии ее выделить, они ее сглатывают обратно. Она не выделяется, она настолько вязкая, что откашливают и вынужден в конце концов сглотнуть. Вот, то, чего я искал. Значит, следующий препарат, который я хотел бы с вами разобрать, и который вы вряд ли знаете, это лист кактуса. С таким вот, как бы странным, типа болячками на них. На самом деле, если вы поближе приблизитесь, да, и всковырнете, эта штука выделяет красный цвет и выглядит, если смотреть ближе, то выглядит она вот так вот. В данном случае слева у вас на красном фоне самка, справа у вас на зеленом фоне самец. Так как сам по себе данный препарат можно назначать как и в начальной стадии, так и в развитой, в более поздней стадии, мы с вами рассмотрим его 2 раза. Приступообразный кашель – это щекочущий кашель, который возникает в 6-7 часов утра и после 11:30 вечера. Хуже от перегрева в теплых комнатах от теплого питья. Это очень важный момент. То есть это кашель ухудшается от теплого питья. Обычно принято при кашле давать теплое молоко, горячее молоко, там, или теплый чай с лимоном, с клюквой. А вот ухудшение от теплого питья, ухудшение лежа, ухудшение от полоскания рта, улучшение на холоде, холодном воздухе, от холодных напитков и от холодной пищи. Когда вы будете спрашивать больного, как облегчается ваш кашель, вы пьете горячее, он говорит, нет, не могу горячее. Вот наоборот, когда вот что-нибудь прохладненькое попью, мне легче. У вас сразу должна зажигаться лампочка. Кашель производит нити, или тут написано даже канаты, да, тягучей густой слизи. То есть при кашле, вот особенности у детей, когда они кашляют, у них выделяется много-много слизи. И с другой стороны, видите, написано also totally dry cough. И также абсолютно сухой кашель может быть. Так вот, в случае неосложненного кашля, скорее всего, кокус какти будет сухим. И все, что вам будет важно запомнить, это ухудшение от жары, от теплой комнаты, от теплых напитков, от теплой пищи. Улучшение, соответственно, от холода, от холодных напитков, от холодной пищи. И приступообразный кашель. Очень часто встречается.
подобное состояние нужно запомнить, так как вы вряд ли помните или знаете какус какти. Теперь немножко материя медики. Кашель какус какти особенно соответствует кашлю при коклюше. Ни одно другое средство не может соперничать с данным препаратом в возможности лечить эту патологию. Кашель усиливается по утрам. Ребенок просыпается и практически мгновенно у него начинается приступ кашля. Обратите внимание, что ночью он не кашляет, он просыпается. И фактически мгновенно возникает приступ кашля, который заканчивается рвотой, прозрачной тягучей слизью, свисающей изо рта длинными нитями. Кто видел подобное состояние? Я видел. Охриплость, слабость голосообразующих органов, сильнейшее щекотание в гортани, колющая боль и боль словно от язвы в подключичной области, особенности слева. Характерные симптомы: ощущение, словно шар или камень лежит в желудке. Яростная боль, словно мелкие кровеносные сосуды, периодически под огромным давлением нагнетается жидкость, ощущение, словно что-то поднимается из живота к желудку, ощущение, словно мокрота движется вверх-вниз по трахее, словно шар мокроты движется в груди, словно голова раскалывается. Ну, Кларк, конечно, поэт, я бы сказал. Очень люблю Кларка. Давайте я еще раз напомню вам. Крупозный ночной, коклюшный, неночной кашель возникает с утра. Вы задаете вопрос, а когда у вас появился кашель? С утра, когда я встала, опс, у вас сразу загорелась лампочка. Коклюшный кашель. Опять же, не коклюш, а коклюшный кашель. Там, или когда я положила голову на подушку, начала кашлять, потом ребенок заснул, кашлять перестал, тоже коклюшный. Ребенок заснул, кашлять продолжил. Опс, это уже не коклюшный, это уже группозный. Следующий препарат, который я хотел бы с вами рассмотреть для простого неосложненного кашля, это калиум карбоникум. Этот препарат характеризуется, в принципе, бронхитами и продуктивным кашлем. Это одна из разновидностей. Сухой щекочущий кашель, другая разновидность. Кашель по ночам, в особенности от 2 до 4 часов ночи. Это известный симптом калиумных препаратов, ухудшение от 2 до 4 часов ночи. And in the morning, и по утрам. Кашель будет пациента, и человек просыпается ночью. Ну, опять же, про детей, да, он просыпается от кашля, он не может заснуть. Когда вам будет жаловаться мамаша, что ребенок просыпается от кашля, не может заснуть после полуночи? Вот вам, запоминайте, это калиум карбоникум. Один из препаратов это калиум карбоникум. Ползающее, щекочущее ощущение в горле. Как будто что-то ползает, там какая-то букашка ползает. Ну, бывает такое. Хочется почесать, да? В первый момент, когда человек ложится, то есть первый раз, когда он ложится, сразу провоцируется кашель. То есть кашель не возникает там через 2-3 часа, он сразу провоцируется. Ухудшение общее с 2 до 4 часов. Ухудшение общее, когда он впервые идет спать, ну вот самое первое там укладывание в постель, человек начинает кашлять. Ухудшение от холодного воздуха. Ну это известно, да, калиумные препараты в принципе боятся холода, да. И ухудшение from slightest draft, от легкого сквозняка, да, от сквозняка. Ухудшение лежа, при напряжении, при глубоком вздохе, там, когда глубоко дышит. Ухудшение от теплой пищи. Улучшение, когда садится, или вернее сидит прямо и даже чуть-чуть наклоняется вперед. Рвота с кашлем. И обратите внимание, что он также рекомендуется для, как одно из средств при пневмонии, при коклюше. Я позволю себе еще раз напомнить, что в основном проблема возникает не в саму ночь, хотя он и просыпается ночью, да. И ночью, в общем-то, это не тот кашель, который калиум карбоникум не назначается при постоянном ночном кашле. То есть кашель не постоянный, он эпизодический. В основном
еще раз повторяю, концентрируется в районе 2-4 часов. Калий карбоникум в принципе препарат, который известен как восстанавливающий. Его начинают там применять, когда пик пневмонии уже позади и человек продолжает болеть, но на стадии восстановления. Пульсатила. Пульсатила, разумеется, препарат всем вам очень хорошо известный. Пульсатила препарат для легких состояний кашля. Пульсатила препарат, который вряд ли назначают при тяжелых состояниях. То есть редко назначают при тяжелых состояниях. Чем, в принципе, и подтверждается набор ее симптомов, тоже небезызвестных. Кашель, видите, написано от аллергии, как последствие астмы там, или астматического состояния, или там, от простой простуды. Кашель свободный, так называемый там, влажный, продуктивный, луз, гремящий, с зеленой сочной мокротой. Ухудшение ночью в постели или вечером. Теперь очень любопытно, посмотрите, пульсатилы часто путают с человеком, не переносящим жару. Я уже вам раз говорил о том, что это не совсем правильно. Пульсатила не переносит духоту, не переносит жару конкретного локального помещения. Но пульсатила сама по себе может быть человеком, у которого есть недостаток жизненного тепла. Чувство озноба во время заболевания или инфекции. В то же время теплая комната во время аллергии, когда аллергия не переносит теплую комнату, не темную, а теплую комнату. То есть при аллергии наверное, кто-то из вас, возможно, даже и болел подобным. Это распирающее чувство во лбу, да, постоянный такой насморк, да, опять же, продуктивный кашель с большим количеством слизи и раздражения. Это аллергические обычно реакции. Вот, перед месячными или после подавления месячных менструаций. Лучше, как правило, на открытом, прохладном воздухе, в такой легкой ходьбе, при такой легкой ходьбе, мягкой, вернее, походке, мягкой ходьбе. Gentle walking – это мягкая ходьба. Да, когда садится, когда глубоко дышит. О, простите, вот смотрите, мы с вами разбирали до этого каустикум бриония. При глубоком вздохе у них ухудшение. У пульсатилы улучшение. Вы даже запомните эти маленькие моменты, которые отличают эти препараты. Ночной кашель у детей после того, как у них выделяется, стекает, видимо, слизь из носа, да, в горло. Сухой кашель по вечерам, который становится влажным и продуктивным по утрам. Один из вопросов, который вы будете задавать для того, чтобы дифференцировать кашель, какой у вас кашель ночью и меняется ли он утром. То есть, если ночью кашель сухой, а утром он становится влажным и продуктивным, то указывает на группу препаратов, один из которых пульсатила. Пульсатила сам по себе слезливый препарат, поэтому ничего удивительного в том, что слезотечения во время кашля нету. Да? Это такой достаточно локальный симптом и достаточно понятный. Непроизвольное подтекание мочи во время кашля. Грудь болит во время кашля, как у брионии. Кашель по утрам при вставании, как у брионии. Желтая-зеленая слизь. Продуктивная очень. Ну и горькая мокрота по вкусу. Много похоже на бриони, обратили внимание? В том числе, что и тот, и другой, в принципе, хуже переносит жару. Но любопытное отличие, которое вы явно сможете дифференцировать эти два препарата. Пульсатилы лучше при вдохе, у бриони хуже при вдохе. Окей, следующий препарат, который мы с вами рассмотрим, это фосфорус. Ну, фосфорус мы изучали.
Известная характеристика, что любая простуда заканчивается кашлем и инфекцией в грудь. Да? В кашель инфицируется кашель и грудь. То есть начинается с простуды, переходит в кашель. Это типично. Один из ключевых симптомов фосфоруса, когда о нем нужно думать, это о том ощущении щекочущего кашля, то есть щекочущего, с одной стороны, с другой стороны, жжение при кашле. Человек часто скажет, что у него жжет. Хуже в сумерки, хуже вечером, хуже во время сна, вернее, он встает от кашля, просыпается от кашля. Но это все симптомы, которые очень похожи на все остальные. Не думаю, что их имеет смысл так уж сильно запоминать. Хуже от холодного воздуха. Фосфорус известен тем, что это холодный препарат, вернее, страдает от холода. Хуже, когда он заходит с холода. Хуже, когда меняется, видимо, температурная бодайность, когда он с холода заходит в тепло, или когда из тепла выходит на холод, то есть усиливается кашель. То есть кашель возникает и как в эту сторону, так и в эту сторону. Из общих лежит на левом боку. Хуже от запахов, хуже от разговора, когда говорит человек, который говорит, кашляет. Это еще один ключевой симптом, да, когда говорит, кашляет. Чтение вслух вообще, когда говорит, кашляет, читает вслух, кашляет, поет, кашляет. Лучше на правой стороне, лучше от общего тепла. Как эмбрионе имеет головную боль во время кашля. То, что вы должны запомнить, это все-таки состояние ощущения жжения и болезненности в грудной клетке. От кашля, как эмбрионе хочет сжимать грудную клетку. Дрожь и истощение во время кашля. Как отличается фосфорус от брионии? Ну, есть несколько моментов. Во-первых, у брионии нету жжения. Во-вторых, бриония страдает от жары. Фосфорус страдает от холода. У фосфорус зажимает грудь при кашле от того, что болит, но боль, жжение. Бриония зажимает чаще, чем фосфорус зажимает грудь при кашле от движения, чтобы предотвратить движение. Да? У фосфоруса нету момента, когда кашель возникает при любом движении. У брионии кашель возникает при любом движении. Бриония очень много пьет, надо запомнить еще. Фосфорус пьет меньше, чем бриония. То есть они явно в этом отношении отличаются. У фосфоруса есть любопытный симптом. Улучшение, облегчение кашля от того, что он кушает мороженое. Холодное или пьет холодную воду. Есть королева всех ремеди, кашель которых возникает от щекотки, ощущения щекотки, щекочущий кашель. У фосфоруса это есть, но самый видный представитель это все-таки румекс. Непрекращающийся, неистовый кашель, интенсивное першение в гортани и в трахее. Хуже от холодного воздуха. Каждый раз, когда выходит на холодный воздух, возникает кашель. Старается прикрыть рот рукой или шарфом. Хуже в 11 часов ночи. Хуже утром. Хуже на открытом воздухе. Вот у брионии лучше на открытом воздухе, у этого хуже на открытом воздухе. У фосфоруса всегда хуже, когда он или выходит с жары на холод, или заходит с холода на жару. То есть при перемене. Здесь тоже, кстати говоря, я вижу тот же самый симптом. Изменения в потоке воздуха, когда заходит в теплую комнату, или когда там из теплой комнаты, вернее, изменение потока воздуха из тепла на холод или с холода в тепло. То есть вообще любые изменения реагируют сразу. И фосфорус, и румекс. Обратите внимание, как и бриония хуже от того, когда сгибает голову назад. Есть ключевой симптом для кашля румекс. Вы можете попросить вашего клиента нажать на еремную ямку.
Вот это вот самая ямка, которая находится вот здесь вот между, там где шея присоединяется к груди, такая мягкая еремная ямка. Вот если прикосновение к этой самой еремной ямке вызывает приступ кашля, это ключевой симптом для румекса. Так он очень сильно похож на фосфорус, но проявления более интенсивные. Как и у фосфоруса, лучше на правой стороне, у румекса поворачивать голову на правую сторону. Опять же, давайте так, тонкая дифференциация. Фосфорус все-таки больше легочный препарат, да, больше бронхи. У этого больше верхний кашель, но они очень похожи. Попробуйте, фосфорус не идет, скорее всего пойдет румекс. И опять же, это основной препарат для щекочущего кашля, то есть кашля с ощущением, как будто щекотит в горле. Последний препарат, который я хотел бы с вами посмотреть сегодня, с точки зрения там, первой группы, то есть несложных, так называемых несложных кашлей, это спонгия. Сухой отрывистый кашель от аллергии, насморка или какой-либо инфекции. Хуже перед полуночью, хуже от холодного сухого ветра, от холодных напитков, лучше от теплых напитков или еды, лучше от того, что человек ест или пьет. Вообще, еда или питье улучшает, это тоже очень любопытный симптом, который вы всегда будете дифференцировать, когда будете расспрашивать. Еда и питье, я вам в первой части говорил, да, это важный момент. Человек кушает, меньше кашляет. Человек не может кушать, потому что много кашляет. Это нужно дифференцировать. Лучше сидя, лучше нагибая голову вперед. Лающий, крупозный, раздраженный кашель, часто с сужением и щекотанием в гортани. Удушливый кашель, цианоз вместе с кашлем. Известно жжение, да, в горле, в гортани, в грудной клетке, как и у фосфорус. Надо иметь в виду, что спонгия, в общем-то, в основном крупозный препарат, о чем мы поговорим с вами через пару минут.